Покажу один из лайфхаков. Думайте сами, решайте сами. Как поставить вот такую ночную задвижку на входную дверь в таком основании. Видим то, что здесь квадрат сточен, и он нормально туда садится. Если мы возьмем любой другой квадрат, он туда просто не лезет. Клеим на основание двухсторонний скотч. Одеваем. Вставляем на место. И вытаскиваем. Вот спозиционировалось. А дальше прикручиваем, вставляем, затягиваем установочные винты. Все, задвижка работает. Также это можно делать и на межкомнатных дверях.